И вот мир столкнулся с проблемой, о которой Таджикистан всех предупреждал достаточно давно. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, рост какой проблемы беспокоит наше правительство. Подписывайтесь на наши обновления и точно будете в курсе всего самого актуального. А теперь они сами эту проблему испытывают вот так. У них масса наркопотребителей, высочайший уровень распространения ВИЧ-инфекции через наркоиглу. Все это Афганистан вкусил, как говорят, на собственной шкуре. И испытывает это все сегодня. За год, с августа 2021 года, что Талибан пришел к власти в Афганистане, оттуда предотвращен ввоз в Таджикистан более 3 тонн наркотиков. При том, что за целый 2020 год объем трафика наркотиков через эту границу составил чуть более 1 тонны. Почти 3 года понадобилось талибам, чтобы признать, что производство это тоже харам. Этот опий мы как бы легализуем, вот и все, и решили проблему. Вот так нам в лицо говорили. Эй, вы нас не пугайте, у нас очень сильные мусульманские традиции, нас это не тронет. Мы будем производить, мы вас будем на иглу сажать. Глава агентства по контролю за наркотиками Таджикистана Хабибула Вахидзода заявил 5 августа на конференции, что за 6 месяцев этого года на границе были задержаны 14 наркоконтрабандистов. Все они являются гражданами Афганистана. По сравнению с прошлым годом это больше на 9 задержанных контрабандистов. После прихода к власти представители Талибан заявили, что намерены запретить выращивание и производство наркотиков, препятствовать их продаже и распространению, а также ужесточить наказание в отношении людей, которые занимаются оборотом наркотиков. Но на самом деле такого не видно, выразил беспокойство Вахидзода. Вахидзода отметил, что рост изъятия наркотиков в стране в 2022 году связан именно с их контрабандой из Афганистана. Как вы относитесь к такой ситуации, к тому, что эта зараза распространяется у нас по стране? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Сейчас говорят, вот они тогда пришли, они все уничтожили, они такие молодцы, они и сейчас. Я говорю, ребята, спокойно, давайте с этим совсем разберемся и посмотрим на всякий случай, как это все будет. Да? Они начали использовать вот эти каналы по доставке героина и опия, они начали использовать для производства химии там. Химия искусственных наркотиков. Это страшно, это действительно страшно, потому что они могут завалить нас и весь мир дешевой химией своей. Особенно если они поднимут вот эти всю эту свою инфраструктуру и начнут по ней работать. Это действительно огромная, большая проблема. А за 6 месяцев текущего года из незаконного оборота в республике изъято 2 тонны 578 килограмм 145 граммов наркотических средств, что на 52% или 882,5 килограмма больше, чем за аналогичный период 2021 года 1 тонна и 695 килограмм 645 грамм. Напомним, что в апреле этого года правительство Талибана особым распоряжением запретило производство и продажу наркотиков в Афганистане. В приказе, который подписал лидер этой группировки Хайбатула Ахундзаде, упоминается, что с теми, кто не подчинится этому приказу, будут действовать по закону ислама. В приказе Талибана также указано, что употребление, перевозка, купля-продажа, торговля, ввоз и вывоз, а также производство любых наркотических средств категорически запрещается. По данным статистики Минздрава Афганистана, до прихода талибов к власти количество наркозависимых в этой стране достигало 2,5 миллионов человек. Из них около 750 тысяч женщин. Как вы относитесь к такой ситуации? Как вы думаете, почему именно Афганистан страдает от этой неизлечимой болезни оборота наркотиков? И как вы думаете, наше правительство может как-то обезопасить таджикское население от этого всего? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Возможно, у вас есть какие-то истории по поводу этого. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.